Да, снимай. Один черный цилиндр, Андрей заметил. Остальные белые. Вот он, наш стук нашелся. Все, супер. О, смотри, смотри. В натуре. Думаю, у меня на Opel жесть была, а тут вообще Ну-ка, мясо. включи фонарик. Видно? Угу. Вот он и стук. Что меня ожидает? Итак, мотор у нас полностью разобран. До основания, можно сказать. Из нюансов. Это понятно, вот. Постель распредвалов с задирами. Опора распредвалов без сетки. Половину сетки оторвало.